И давайте начнем историю «Звездная метель» в снежном селе снежном селе, где дома были как пряничные домики, а крыши покрыты сладкой ватой, шел необычный снег. Вместо обычных снежинок с неба падали серебристые звездочки, которые сверкали и переливались всеми цветами радуги. Эта метель была особенной, как и жители села. Среди них жила клевер, лесной росток. Клевер был необычным растением, он умел ходить и разговаривать.